Кашель буває різний, надривний, сухий, вологий. Що таке кашель? Звідки він береться? А головне, як з ним боротись? Дізнаємось сьогодні. Мені сьогодні допомагають Валентина Михайлівна, Марина і завідувач пульмонологічним відділенням Інституту педіатрії, акушерства і гінекології Академії медичних наук України Сергій Григорьевич Бартєнєв. Доброго ранку. Доброго ранку. Начнем с вас. Добрый. Валентина Михайловна, что такое кашель, какой он бывает? Вот с точки зрения обывательницы. Кашель тяжелый бывает, бывает легкий, бывает приятный, бывает неприятный. Знаете, грудной. Вот. Грудной, да. Ну, это, наверное, уже более такой термин медицинский, грудной. А давайте теперь послушаем, что об этом скажет человек, который о нем знает все и живет рядом с кашляющими всю жизнь, к сожалению. Да. Сергей Григорьевич. Доброе утро. Доброе утро. Доброе утро. Кашель, вы сказали, и неизвестно откуда берется. Берется, к сожалению, из человеческого тела. Наука знает, откуда он и берется. наука. И самое главное, быт знает. А бабушки знают об этом еще больше. Сергей Григорьевич, что вот, допустим, вот давайте сегодня поговорим о массаже. Мы можем вот каким-то образом помочь ребенку, вот, чтобы кашель стал продуктивным, чтобы он начал отхаркиваться. Вы его осмотрели, ребенка, установили, что ничего опасного нет, нужно лечиться. И кроме лекарств мы еще скажем, вот давайте массаж, например. Да, это вопрос, как говорят, вопрос очень интересный. И после того, как послушал доктор, тогда мы решаем, делать массаж, какого типа массаж. Потому что если у ребенка нет продуктивного кашля, нет откашливания мокроты, то массивный, активный массаж грудной клетки, он противопоказан. И при этом я говорю, сделайте пробу, пробный массаж, предположим, массажиста. Он делает пробный массаж, и возникает усиленный кашель. Вы можете это показать, Сергей Григорьевич? Могу. Марина, ты можешь нам помочь в этом? Да. Давайте мы ее разденем. Проходи сюда, Мариночка, проходи ко мне, снимай курточку, отдавай ее бабушке. У бабушки она сохраннее будет, Да, конечно, надежнее, да. Значит, я сначала прошу сделать глубокий вдох и выдох. Вот, молодец, И мы с вдох, вами тоже будем. выдох. Да, будем Еще глубокий тренироваться. выдох, потом вот так расширить руки, вдох, теперь выдохнуть, выдох, и дуй так сильнее, оно еще вот так. То есть вы вдох, максимально- Да, а теперь выдуй прямо вот на нас всех. Вот, молодец. И еще вдох и выдох. Есть. Значит, для чего мы это делаем? При углублении дыхания возникает расширение бронха, мокрота, которая находится в нижних отделах, она легче откашливается, легче удаляется при А приемах вы вот этими массажа. движениями максимально Да. растягиваете Растягиваем на вдохе грудную и клетку, наоборот да, уменьшаете на выдохе. Да, все правильно. Следующее да. упражнение. Умничка, молодец. Значит, если кашель поверхностный, навязчивый, не очень глубокий и есть как сухой, покашливание. покашливание, да, то есть определенные точки массажа, так называемая шиатсу-терапия или просто пальцевой массаж. Их несколько. Вот здесь есть яремная вырезка, да, и ребенка, который часто кашляет, можно вращательными движениями против часовой стрелки. Как долго и насколько тебе не я больно, скажу. Марина? Нет, чтобы было не больно, правильно, чтобы было не больно, против часовой стрелки в течение 3-4 минут. Сколько Можно раз в день? палец вперед яремной ямки и немножко в глубину. Сколько раз в день? До 4-5 раз в день можно делать этот массаж. Здесь, кроме того, есть еще на ручках такие же точки. Вот тут вот посерединке, с одной и с другой стороны, нажимая... Вот это анатомическая табакерка, да? Анатомическая ямочка, точно таким же образом. Если у ребенка нет аллергии на какие-то запахи, то можно взять звездочку, какой-нибудь еще пахнущий, Сергей Григорьевич, отвлекающий это наше поколение знает, что такое звездочка. Есть, да? сейчас звездочки светят в Только аптеке другие все коробочки. время. Да. Вот. То можно у ребенка, у которого нет аллергии, нет тенденции к бронхоспазму, то звездочка делать массаж. И еще точечный массаж. Мы повернем ей спинку, у нее чудные волосы. Но мы их уберем. Да. И вот здесь, если наклониться, есть вот такой бугорок. Мы знаем,
известное произведение «Четвертый позвонки» мы не будем считать, да, Марти Ларни. Вот выше вот этого бугорка, выше, сбоку, с двух сторон, такими же вращательными движениями, говорю, при сухом кашле можно делать вот эти вот массажи. Сергей, учитывая, Да. что я взрослый врач, Да. вот вы на ребенке все это показываете, мы с Валентином Да. Михайловичем, можем это, в принципе, как Да. в виде самомассажа Да. в случае необходимости? Вот вы, как взрослый врач, обращаются ко мне взрослые пациенты, и я очень важный нюанс. Часто кашляющие люди, взрослые, старше 40 лет, вы спросите обязательно, принимают ли они антигипертензивные средства, препараты. Потому что сплошь и рядом люди, часто кашляющие, перенесшие хоть первую вирусную инфекцию, кашляют в течение 8-9 месяцев, потом я отменяю, и они говорят, замечательно. Спасибо, доктор. Да, спасибо, доктор. доктор. Теперь мы, после того, как мы сделали вот этот массаж, опять мы делаем глубокий вдох с ребенком. И полный выдох, он как бы себя обнимает и дует, дует. Можно подуть, поставить перышко, поставить родственника, кота, не все равно. И при этом постараться откашлять. Теперь массаж грудной клетки. Ребенка здесь мы раздевать не будем, но я хочу показать. Ребенка раздеваем. Вот, опять чудные волосы вперед. И делаем, руки должны быть теплые обязательно. Делаем поглаживающие движения от позвоночника к подмышечной впадине с одной стороны, и с другой стороны ребенок при этом лежит. То есть как бы обнимаем ее вот таким да, образом. вот с двух сторон. С двух сторон нажатие должно быть кончиками пальцев и мякишами ладони. Сейчас, подожди, сейчас еще мы Не пока спеши. так. Не Здравствуйте, спешим. а волосы Да. показать? Да, волосы сейчас покажем. Вот. Делаем эти движения 5-6 раз в день, потом 5-6 раз за один сеанс, за один прием. Потом берем вот этими или мочками, пучками, все поймут. Да, начинаем постукивать вдоль позвоночника, под лопатками и вплоть до подмышечной области. При этом ребенка просим покашлять. Он лежит. Дети вообще очень любят, если они лежат на диване и опустить еще ниже уровня дивана вниз головой, то очень хорошо откашливает. Постуральный дренаж. Очень мудрое такое выражение. Обязательно нужно вот такой постуральный дренаж сделать. Ребенок откашливает. То есть тем, чтобы сила тяжести нам помогала откашлять. Сила тяжести. Вот. Потом постукивающими движениями, точно таким же образом, точно постуральный дренаж, более сильные, это есть щекотно сейчас, более сильные движения и усилия для того, чтобы ребенок тоже мог откашлять. Теперь, после того, как ребенок приготовлен к вашему прикосновению, потому что не все выдерживают дети, вы начинаете более усиленный массаж, опять же, вдоль позвоночника, до подмышечной впадины и вперед. Сердце массировать не нужно. С одной стороны и с другой. То есть из середины к боку. То есть от позвоночника, вот так, все время обнимать. Значит, нужно посчитать, где у ребенка есть ребра. Ниже ребер область поясничная, там, где почки. Туда вмешиваться не нужно. Мы встречаемся часто с ошибками, когда ставят горчичники, ставят банки ставят до сих пор. Вот я сразу хотел сказать две вещи. Банки и горчичники. Да, на область почек. Значит, горчичники и банки остаются в арсенале нашей медицины, и ни в коей мере нельзя ставить банки, если вы ждете консультанта, предположим, из Англии или из Америки. Я помню, в клинике Амосова больному после операции, которую делал американский специалист, ему поставили банки. А как же? Да. И когда этот американец пришел, его откачивали еще 2 часа в отделении реанимации, он думал, что это осложнение его операции. Вот. Значит, банки и баночный массаж делают специалисты специальными присасывающими банками, точно такими же движениями. Очень актуальный и очень хороший массаж. Единственное, что я хочу... Поверни, солнышко, ты у нас симпатичная такая. Вот. Единственное, что я хочу сказать. Если вы увидите, что во время массажа ребенок начинает кашлять, сухо кашлять, массаж ему противопоказан. То есть что-то беспокоит. Да. И коклюш.
коклюш, говорят, коклюш. Массаж противопоказан, и это общая ошибка, потому что ребенок кашляет при коклюше, ему делают массаж, ему становится еще хуже. Спасибо большое, Сергей Пожалуйста. Григорьевич. К сожалению, мы о кашле узнали не все, Да. но мы вас пригласим в свою студию с тем, чтобы мы Конечно, все-таки да. смогли закончить нашу беседу за 1, 2, 3, 4 или 5 передач. Да, Спасибо да, вам большое, всего пожалуйста. доброго. Будь здоров, ребенок.